нечестивым. C'est comme ça qu'il possède. Таким образом он обладает. C'est comme ça qu'il a possédé Adam. Таким образом он приобрел Адама. Ève. Эв. La parole. Слово. Le diable utilise la parole Дьявол тоже использует слово, pour jeter la malédiction. чтобы навести проклятие. Mais Dieu utilise la parole Но Бог использует свое слово, pour jeter la bénédiction. чтобы принести благословение. Par la parole. Посредством Слова Божьего. On détruit la malédiction par la parole de bénédiction. И теперь посредством слова благословения мы разрушаем слово проклятие. On chasse les démons par la parole de puissance. Мы изгоняем дьявола посредством слова силы духа. C'est pas avec l'eau bénite. Это не со священным водой. C'est pas avec les corilles. Это не с магическими C'est pas avec комбинациями. les boules de cristal. Это не с какими-то магическими Ça, обрядами. c'est le diable qui fait ça. А это занимается дьявол. La parole. Мы используем живое La слово parole. Божье. Живое слово Божье. parole. Живое слово Божье. parole. Живое слово Tu Божье. as la parole. Это слово C'est в le Dieu тебе. vivant. Это сам Бог, который внутри тебя. C'est pourquoi Вот почему il est écrit dans Éphésiens, написано в Ефесянам: nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. наша брань не против плоти, не против крови. C'est pas contre les hommes. Это не против людей. Les hommes ont laissé leurs pensées Люди сами оставили свои мысли entre les mains du diable. в руках дьявола. Et ils sont devenus idolâtres. И они стали идолопоклонниками, язычниками. Dans le mot idolâtre, В слово идолопоклонение il y a idée, есть изначально идея, la pensée. то есть мысль. La sorcellerie commence par la pensée. А колдовство начинается всегда с мысли. Mais qu'est-ce qui injecte la pensée? А кто внедряет мысль? C'est la parole. Это посредством слова. Tu es là. Вот ты здесь, Tu es esprit. ты сам являешься Je духом. suis esprit. Я дух. Tu es la ressemblance de Dieu. Ты являешься образ Божий. Et le mauvais esprit vient, И нечистый дух приходит, il parle. и он говорит тебе: Tue ton frère. убей своего друга, Tue ton frère. убей своего брата, Tue ton frère. убей своего друга. Tu entends la voix. И ты слушаешь Si слово. tu acceptes cette voix, Если ты принимаешь это слово, tu deviens meurtrier. ты становишься убийцей. Les démons rentrent en toi. И беси через это входит в тебе. Et tu entends la voix. И ты продолжаешь слушать это слово. Il faut voler. Надо Faut voler. красть, Tu надо entends la красть. voix, faut voler. Ты слушаешь слово, надо красть, надо красть. Si tu obéis à cette voix, Если ты послушаешься этому голосу, l'esprit de vol rentre en toi. дух войдет в тебе. Tout vient par la parole. Все начинается посредством слова. Nous avons la domination. У нас есть начальство. Dans l'organisation de Satan, В организации царства дьявола есть организация пирамида. Lucifer imite toujours Dieu. И на самом деле дьявол ничего нового не делает. Он Il n'a имитирует rien Бога. créé lui-même. Он сам ничего никогда не Il создал. n'est qu'une créature. Он сам является созданием. Il ne fait qu'imiter. Он только имитирует Бога. Il imite l'organisation de Dieu. Он смотрит на организацию Божьего царства и Et dans имитирует. son organisation, И в его организации il y a la classe des anges déchus qu'on appelle domination. есть класса, группа класса павших ангелов, которые мы называем начальство. Et les dominations attaquent les dominations. И начальство нападают на начальство. Tous ceux qui sont élevés Все, которые возвещены в обществе, dans la société, c'est la classe domination parmi les hommes que Dieu a établi parmi les hommes. есть специальная группа бесов, начальство, которые атакуют их. Mais si le diable veut occuper Но если дьявол хочет заняться cette ville, этот город, qui sont ceux qui sont élevés en domination ici, кто является Кто тебя placé? возвещены во власти в этом городе, pour gérer la parole? для того, чтобы смотреть за порядок, за словом. La loi, c'est la parole. Потому что закон тоже является слово. C'est la parole. Закон – это слово. Donc, s'il veut dominer И cette ville, если они хотят управлять городом, il va
Они идут, et il attaque les dominations. и они начинают атаковать начальство, которое в городе. Il occupe leur vie, И они внедряются в их il жизнь occupe leur pensée. и начинают захватить их мышление. Et vous allez voir, И скоро ceux qui s'occupent de la parole et des lois, те, которые должны заняться словом, то есть закон, который является словом, c'est les députés. это, допустим, депутат. Et on les appelle les élus. И мы иногда их называют избранными. Pour qu'ils soient députés, Для того, чтобы он стал депутат, pour qu'ils soient maires, для того, чтобы он стал мэром, il va venir он придет, pour demander la voix, ta voix. чтобы просить твой голос. Il dit, donne-moi ta voix, Он говорит, дай мне твой голос, donne-moi ta parole. дай мне твое слово. Pour moi, il faut dire oui. И как минимум требуется, чтобы ты сказал да. C'est toujours la parole, il cherche la parole. Это снова слово твое. Et on appelle ça campagne électorale. Это называется выборная кампания. Et à travers toi, à travers moi, И через тебя, и через меня, Dieu lui dit oui, sois notre élu. и на небеса ему говорит, да, будь мэром. Et on dit, bon, il est le maire élu. И потом говорит, он избранный Il est le мэр. député élu. Он есть избранный депутат. Maintenant, ils vont à la nationale assemblée И теперь они ходят в Национальную ассамблею, pour voter les lois, чтобы голосовать за законы, pour régler la conduite de la société des hommes. которые должны упорядочить соотношения в обществе и решить многие другие вопросы. Si l'Église, Если церковь, qui est autorité des autorités, которая является власть над n'a властями, pas la puissance не имеет силу, pour lier les puissances, чтобы связать эти pour начальства, lier les dominations, чтобы связывать эти власти, ces dominations-là эти начальства, vont inspirer они получат внушение, les députés. и они будут внушать депутатам, Ils vont dire, и они скажут, il faut pervertir la sexualité. они говорят, давай что-то развращаем в сексуальной сфере. Il faut pervertir la sexualité. Нужно развращать общество Voter la loi pour accepter l'homosexualité. и примите закон, который будет принимать всякие развратные законы о сексуальности. Et on est étonné И мы вдруг удивлены, que les députés votent des lois чтобы депутаты приняли такой закон, qui acceptent l'homosexualité. который признают гомосексуальность. Écoutez-moi bien, mes bien-aimés. Слушайте хорошо, возлюбленные Vous et мои. moi, nous sommes engagés dans la guerre spirituelle. Я с тобой, мы с вами, мы вовлечены в духовную брань. Chaque péché, Каждый грех, écoutez-moi bien, chaque péché, слушайте хорошо, каждый грех c'est le nom et la nature de chaque démon. является имя и природа одного беса. Il y a l'esprit de vol, Дух кража. il y a l'esprit d'adultère, Есть дух il y прелюбодеяния. a l'esprit de mensonge, Есть дух лжи. il y a l'esprit de sorcellerie. Есть дух колдовства. Tel esprit, tel esprit, tel esprit. Такого духа, такой дух, такой дух. Et à la tête d'une congrégation de mauvais esprits, il y a toujours un archange. И во главе каждой из этих групп демонов у них своего начальства. Domination attaque domination. Поэтому начальство нападают на начальство. Autorité attaque autorité. А власти нападают на власть имеющего Il общества. y a une classe de démons Есть различный класс qui демонов. attaquent les pères de famille, Есть определенный класс демонов, которые атакуют именно глава les семьи mères de famille. или матери в семье. C'est la première autorité. Это первая власть. Papa et maman, Папа и мама являются властью. après Dieu, После Бога, начальника. c'est papa et maman. Власть ниже, который является папа и мама. Le président de la République d'Ukraine, Президент Республики Украины, допустим, il a un père, у него тоже есть папа. il a une mère. У него тоже есть мама. Il est président, Он президент, mais à la maison, но дома il est soumis à papa et à maman. он, когда был момент, когда он был подчинен своим родителям. Si papa et maman sont corrompus par le diable, Если родители коррумпированы дьяволом, c'est fini. это много теряется. Autorité attaque autorité.
начальство на небеса атакует на земле. Начальство, Domination. власть имеющие. Domination, attaque, domination. Получается, начальство духовные, они нападают на начальство на земле, и власть имеющие в духовном мире атакуют власть имеющие в обществе. Attaque principauté. И княжество духовные атакуют князи на земле. Maman et papa dans cette salle. Есть папа и мама в этом зале. Moi, je suis papa. Допустим, я Il y a являюсь beaucoup папой. ici qui sont mes frères, qui sont papa, et j'ai mes soeurs qui sont maman. Многие из моих братьев, которые здесь находятся, являются папами, и много из моих сестер, которые находятся здесь, являются мамами. Vous êtes établis Вы pour установлены gérer les vies que Dieu donne. для того, чтобы устроять жизни. Vous êtes les premières autorités. Вы являетесь первыми власти в семье. Et le diable peut vous attaquer. И дьявол может вас атаковать. Et puis votre famille est livrée. И вот ваша семья может попасть под влияние. Principauté attaque principauté. Княжество нападает на княжество. Les principautés d'un pays, c'est les citoyens. А княжество каждой страны является человек. Человек является князем. Surtout nous, vous et moi, enfants de Dieu, nous sommes principautés. Именно ты и я, мы являемся князьями. Nous sommes des princes et des princesses. Мы являемся принцами и принцессами. Nous sommes les enfants du roi des rois. Мы являемся дети князей. Nous sommes les enfants du Seigneur des seigneurs. Мы являемся детьми господствующих. Ce n'est pas n'importe quel démon qui attaque un chrétien. И поэтому любой бес может атаковать христианина. Il y a des puissances que Satan a déléguées pour nous faire perdre, pour nous Есть faire quitter. определенный тип бес, который дьявол подготовил, чтобы атаковать дети Божьи. C'est comme ça la hiérarchie démoniaque. Таким образом он организует свое царство. Principauté attaque principauté. Княжество нападает на княжество. Il y a des chrétiens qui abandonnent le Seigneur. И есть последствия, бывают христиане, которые оставляют своего Господа. Parce que les principautés les ont attaqués. Потому что князы духовные нападали на них, и они не Et устояли. dans Éphésiens, И мы слушаем в Ефесян, говорится, les esprits méchants dans les lieux célestes attaquent n'importe qui. дух злобы в поднебесные, они могут нападать на любого человека. Cette classe de démons-là Это класс демонов. attaque même les maisons. Они бывают даже целый дом может Ils peuvent атаковать. posséder une région. Они могут захватить целый регион. Ils peuvent posséder une rue. Они могут захватить улицу Ils одну. peuvent posséder une rivière. Они могут обладать рекой. Ils peuvent posséder une montagne. Они могут обладать горой. Ils peuvent posséder des animaux. Они могут обладать животными. Ils attaquent n'importe qui. Они атакуют любого и что угодно. Mais bien aimé, Возлюбленные мои, c'est comme ça le diable est bien organisé. вот таким образом дьявол хорошо организован. Il n'est pas si bête qu'on croit. Он не такой глуп, как ты думаешь. Il regarde comment le père est organisé. Он смотрит, как наш отец организует. Et pour être adversaire, И чтобы быть хорошим, il s'organise en fonction. он начинает соответственно тоже L'église готовиться. représente une grande principauté. А церковь является большой княжеством. C'est pourquoi, Вот почему. quand il y a la guerre contre les églises, Когда и начинается война против церкви, Dieu donne l'ordre aux anges de venir à notre secours. Бог, Отец, дает приказ ангелам, чтобы пришли к нам на помощь. C'est merveilleux. И это чудесно. C'est merveilleux. Это чудесно. C'est merveilleux. Это чудесно. Un jour, Однажды le réveil commençait nouvellement chez nous. пробуждение у нас только что началось. Dans notre pays, В нашей стране. il y avait beaucoup de grandes personnalités, Много великие личности были в des нашей стране. grandes dames. Великие дамы. Ils allaient dans des grandes églises. Особые личности, они ходили в особые большие церкви нашего города. Des églises religieuses. Но это были религиозные Parce que церкви. l'église ne veut rien dire. Потому что церковь, такие церкви не хотят ничего говорить о Le демонах. mot église, c'est un mot grec qui veut dire ecclésia, ça veut dire assemblée. А для них слово церковь это экклезиас, оно значит просто собрание и все.
Mais c'est quelle église? Ну, это какой собрание? On peut Важно. être l'église de Jésus-Christ, Можно быть собрание Иисуса Христа, comme on peut être l'église du diable, так же, как можно быть собрание дьявола. comme l'église du monde, Также есть вселенская церковь. comme l'église d'une nation. Также может быть церковь одной нации. L'Assemblée nationale, c'est l'église de la nation. Национальная ассамблея является также собранием страны. То есть по-гречески это значит тоже церковь в стране. Là-bas, Там ils sont inspirés par Dieu pour avoir des lois qui viennent du ciel pour régler. они, в принципе, должны быть вдохновлены Богом, чтобы получить соответственные законы, употребляемые во благо общества. S'ils sont inspirés par le diable, ils donnent des mauvaises lois. Но если они вдохновлены дьяволом, то они будут давать очень плохие C'est законы. l'église de la nation. Они есть собрание для этого Et народа. ces députés-là, on ne peut pas les mettre en prison comme ça. И поэтому эти депутаты невозможно их посадить в тюрьму просто так. Pour le mettre en prison, il faut enlever d'abord son immunité Для того, чтобы parlementaire. его посадить в тюрьму, нужно сначала снять с него его депутатскую неприкосновенность. Parce qu'il est parlementaire. Потому что он является представителем. И он является... Слово парламентарий значит тот, который ведет... Entre eux, ils parlent. Je vais expliquer. Oui. Слово означает парламентарий, это значит тот, который ведет разговор во имя нации. И он говорит. И когда он говорит, L'inspiration est donnée уже вдохновление приходит, pour créer des lois. чтобы создавать законы. La loi, c'est la consigne de la parole. Получается, что закон – это инструкции, которые дает слово. Et on ne peut pas les toucher. И нельзя Un député, on ne peut pas le toucher comme ça. трогать просто так депутат. Mais toi, tu es parlementaire du Seigneur. Но ты же есть депутат от Господа. Nous sommes parlementaires du Seigneur. Мы являемся представителем от Господа Бога. Nous avons reçu la loi du ciel. Мы получили закон неба. Mais bien aimé, voici notre constitution. Вот наша конституция. Voilà notre constitution. Вот наша конституция. Nous sommes dans le royaume. Мы находимся в царстве. Et voici les députés du Seigneur. Вот депутаты Царства Божия. Vladimir, Владимир, Julien, Юлия, мама, Maman, Валентин, John Robert. Дион On Роберт. est les parlementaires. Мы являемся депутатами. On ne peut plus nous condamner. Нас нельзя осуждать. Et avec la loi de l'Éternel, И с законом Божьим nous condamnons les démons. мы можем решить судьбу бесов. Donc, dans mon pays, il y avait beaucoup d'églises, les grandes églises. Итак, в моей стране было много больших церквей, Ce n'est pas l'église de Jésus. но это была не церковь Иисуса Христа. Vous allez là, tout le monde est mort. Вы приходите там одни трупы. À cette époque, on n'acclame même pas dans l'église. В то время даже хлопать в церковь нельзя, Tout est mort. потому что все мертвое. Mais dedans, il n'y avait que les spirites des sorciers. Они занимались спиритизмом, колдовством. Ils viennent dans l'église, ils sont là. Они приходили в церковь, Il n'y a pas la puissance de Dieu. и нету силы Божьей. Et Dieu m'a dit, И Бог сказал мне, comme Dieu a dit à Vladimir, так же, как Бог сказал Владимиру, sois mon instrument. будь моим инструментом. On va t'insulter. Тебя будут уничижать, On va te calomnier. тебя будут клеветать, On va t'attaquer. тебя будут атаковать, On va attaquer ta femme. будут атаковать твою On жену, va attaquer tes enfants. они будут атаковать твои дети. Ne regarde pas tout ça. Но не смотри на все Ne это. cherche pas à te défendre toi-même. Не пытайся себя защищать. Fais mon œuvre. Делай мое Je дело. vais susciter И я сделаю так, le réveil что пробуждение, pour bousculer я вдохну пробуждение, et чтобы détruire les œuvres du diable sur votre pays. разрушить, искоренять дела дьявола в вашей стране. C'était pas facile. Это было нелегко. J'avais des problèmes. У меня были проблемы. Il y a la puissance religieuse Есть религиозная сила, qui se sont coagulées они собрались, pour m'attaquer.
вместе, чтобы атаковать Il меня y a la одного. puissance politique. Есть политические силы, Il y a la puissance ordinaire. есть обычные силы общества, Il y a la puissance médiatique. есть также сила масс-медиа. Je suis parfaitement d'accord avec ma fille qui a fait l'annonce. Я полностью согласен с моей сестрой, которая сделала объявление. Les masses médias constituent une grande puissance. Средства массовой информации, они очень важны для Царства Donc ils Божьего. vont utiliser les médias. И поэтому нужно пользоваться этим инструментом. Et ils ont commencé à contrecarrer le réveil. И они используют эти силы, чтобы помешать пробуждению. Un jour, toutes les religions, Однажды все религии ils se sont rassemblés. собрались, Parce que Dieu m'a dit, потому что Бог предупреждал меня. tu vois l'église, Ты видишь церковь? ils ne veulent pas que l'humanité entière m'adore et me serve. Не всегда они хотят, чтобы весь человечество поклонились мне, C'est la religion. потому что они религиозны. J'ai fait 2 branches dans mon humanité pour me servir. Я сделал две отрасли в моем творении, чтобы поклонились мне. Il y a la femme Есть женщина, et il y a l'homme. есть мужчина. Les deux doivent me servir. Оба должны служить мне. L'homme me sert comme autorité principale Мужчина служит как глава pour la mission. для миссии. Et la femme me sert aussi pour la même mission, mais en dessous de celle de l'homme. И женщина тоже служит мне, но вместе с мужем в этой миссии. C'est ce qu'on appelle la soumission. И это называется подчинение. Quand on dit la femme doit être soumise, ça ne veut pas dire qu'on doit l'écraser. Mais elle reçoit la même mission que l'homme. Когда говорится в Библии, что женщина должна подчиняться, это не значит, нужно потоптать ее. Это значит, что у нее такая же миссия. Et ils ont empêché, la religion, la théologie a empêché les femmes d'évangéliser, de prêcher, de faire ceci. Дошло до такой, что религия запретила женщинам молиться, проповедовать и евангелизировать. Parce que pour avoir un réveil comme vous avez commencé, Потому что, чтобы иметь такое пробуждение, как вы умеете, il faut préparer tout le monde. надо пользоваться всеми инструментами каждого человека. C'est pas seulement les hommes masculins. Это не только мужчины. Les femmes même sont plus dynamiques que les hommes. Бывает, что женщины более динамичны, чем мужчины. Donc j'ai formé les femmes. Поэтому я начинал работать, обучать J'ai formé женщин. les hommes. Я обучал мужчин, Et j'ai mis les femmes dans le ministère. и я вовлекал женщин в служение. Et le diable est fâché. И дьявол разозлился. La religion est fâchée. И религия Ils se sont rassemblés au centre-ville. Они в центре города собрались Dans un temple protestant. в один из храм протестантов. Et ils m'ont convoqué. И они меня там пригласили там. J'étais seul face à tous ces gotas de serviteurs de Dieu. Я был один в том зале против всей это ополчения служения сатана. C'est le diable. Это дьявольские дела. Et j'étais là. И я пришел, Et il me pose la question. и они мне задают вопрос. La Bible dit Библия говорит, que la femme ne doit pas prendre l'autorité sur l'homme. Elle ne doit pas enseigner. что женщина не должна взять власть над мужчиной, и она не должна проповедовать. Pourquoi toi tu permets aux femmes d'enseigner? Почему же ты разрешаешь, ты позволяешь женщинам проповедовать? Tu es en train de tordre la doctrine. Ты делаешь ущерб доктрине. Et le Saint-Esprit m'a dit, И Святой Дух сказал мне, reste calme. успокойся. C'est exactement comme ça au temps de Jésus. Это точно то, что произошло во время Иисуса Христа, когда Он был на земле. Les pharisiens, И фарисеи, ils n'ont pas le Saint-Esprit. которые не имели Духа Святого, Jésus est le Saint-Esprit. а Святой Дух, Он связан с Иисусом. Jésus faisait des miracles, des prodiges. И Иисус делал в то время очень много чудеса. Et c'était un problème pour eux parce que c'est une honte pour eux. И это была проблема с ним, потому что это позор для них. Они не могли делать то же самое. Un paralytique qui a 40 ans dans leur église ne peut même pas le faire marcher. Вот сухая рука, человек с сухой рукой, который почти 40 лет в их служении, они не
могут ничего делать с этим. 40 лет. Vous voyez, Dieu avait commencé à faire des choses extraordinaires. А вдруг Иисус начал делать удивительные, Ils sont чудесные вещи. jaloux, ils sont fâchés. И ревность пришел в Et их le жизнь. Saint-Esprit m'a dit, demande-leur. И зависть пришла в их сердце. И Святой Дух сказал мне, задавай им один вопрос. J'ai demandé, le Saint-Esprit est Dieu? А Святой Дух является Богом? Ils ont dit oui. Они сказали, да. J'ai dit, bon, quel est son sexe? А какой у него пол? Quel est le sexe du Saint-Esprit? Какой у Святого Духа пол? C'est compliqué. Это очень сложно. Il ne faut pas dire que Dieu a un sexe. Il ne faut pas dire ça parce que pour eux, c'est lourd dans la bouche. И, конечно, очень тяжело у них на уста сказать, из какого поля Бог. Ils n'ont pas répondu. Они молчали, не отвечали. J'ai dit, je vous comprends. Я сказал, я вас понимаю. Le Saint-Esprit m'a dit, dis-leur, demande-leur. И Святой Дух сказал мне еще. Une prophétesse, Задавай им вопрос о пророчестве, женщина-пророк. est-ce que c'est la femme d'un prophète ou bien c'est une femme que Dieu appelle pour faire le travail de prophète? Пророчица является ли жена пророка или это человек, который Бог воздвигал для того, чтобы вести пророческое служение? Il ne faut pas répondre. Они не могли отвечать. Parce qu'une prophétesse, ce n'est pas la femme d'un prophète. Потому что пророчица это не является жена пророка. On ne l'appelle pas prophétesse parce qu'elle a épousé un prophète. Мы не называем женщину пророчицей, потому что она вышла замуж за пророка. C'est une femme que Dieu prend, Это женщина, которую Бог берет. une fille que Dieu prend, Это сестра, которую Бог il берет. met son onction sur elle. Он выливает на нее свое помазание. Elle proclame la parole de Dieu. И она начинала возвещать Слово Божие. Pourquoi vous m'accusez que moi j'ai pris des femmes pour annoncer la parole? Тогда почему вы хотите меня обвинять, что я взял сестры и я разрешил им проповедовать Слово Божие? Chacun a regardé, ils m'ont laissé là, tous sont sortis. Каждый смотрел на друг друга, потом они все ушли. Dieu vient de remporter la victoire. И вот этот день Бог победил. Aujourd'hui, la plupart Сегодня большинство из них, ont des femmes comme des missionnaires, comme des pasteurs. большинство из тех же людей имеют женщины, то есть жены, которые в большинстве своем являются миссионерами в другие места. Mes sœurs, Сестры, si vous мои, voulez vous engager dans le royaume de Dieu, engagez-vous. сестры, если вы хотите взяться за работу в Царство Божие, давайте, примите On решение. a besoin de beaucoup d'ouvriers pour diriger les églises de maison, pour diriger Мы les... нуждаемся в многих делателей, чтобы управлять домашними церквями. Mes amis, Мои друзья, un jour, однажды j'étais là quand Dieu faisait des choses extraordinaires. я присутствовал на одном месте, когда Бог начал делать чудесные вещи совершать. J'ai reçu une fille. Я видел одну женщину. Son frère était délivré. Брат этой женщины получил освобождение. Et elle était très possédée. Она сама была особо одержима. Très, très possédée. Очень сильно одержима. Mais comment elle était possédée? А как она была одержима? Les parents, écoutez-moi bien. Родители, слушайте меня хорошо. Maman, papa, écoutez-moi bien. Если ты папа, если ты мама, слушай меня Sa хорошо. maman, comment elle est née? Sa maman cherchait un enfant. И как эта женщина родилась? Ее мама искала ребенка. Elle est allée vers les devins. И она пошла к гадателям. Elle est allée vers les eaux. Она пошла к колдунам. Et finalement, elle allait vers les cimetières, vers les tombeaux, И она начала посещать могилы, pour parler aux morts, pour demander enfant aux morts. чтобы обращаться к мертвым душам, чтобы ей дали ребенка. Dieu interdit cela. Бог это категорически Mais elle pratiquait запрещает. cela. Но она это практиковала. Et finalement, elle est tombée en grossesse. И в конце концов она забеременела. À partir de l'intérieur de son ventre, l'enfant était déjà possédé. Внутри ее утробы ребенок уже был одержимый там. Satan avait déjà mis sa main sur cet enfant. Сатана уже ложил свою руку уже на судьбу этого ребенка внутри. L'enfant, elle a accouché donc.
I ana radila ita ribionka. Mais l'enfant, quand l'enfant marchait, elle ne quittait pas le cimetière. Ce moment kada ribionok nachal hadith ni pakidal bolche magile. Le meilleur Clad endroit biche. où l'enfant allait s'amuser, c'est dans les cimetières. Same luche mesta igridila etava ribionka aitabila klad biche. L'esprit de mort était déjà sur elle. I uje duk smerte bil nani. Le diable ne peut pas faire un enfant. Diabol nis moi je dis la Le diable, ribion. il ne crée pas. Lui, On il est créature. ni tvarit, on ni tvares. Mais quand le père et la mère qui sont autorités, No, если когда папа и мама, которые являются власть имеющими в семье, ils sont attaqués par la puissance, autorité, они попадают под атаки власти небесной, духовной. pour quitter la domination de Dieu et se mettre sous la domination du diable. И если впоследствии они уходят из-под начальством Божьим и вводят сам себя под начальством дьявола, Il livre ses propres enfants au они diable. сами собственноручно отдают свои потомства в руки дьявола. C'est pourquoi la Bible dit, Вот почему Библия говорит, les parents ont mangé le raisin vert. родители кушали Le raisin vert. зеленые ягоды, виноград. Et la dent des enfants se sont agacées. Оскомина осталась у него еще на зубах. L'enfant n'a pas mangé le raisin. Но удивительно, ребенок же не кушал. C'est le papa. Это же папа ел. Mais comment est-ce que l'enfant a les dents agacées? А почему у ребенка тогда раздражение на зубы? Quand le père et la mère se soumettent au diable, Это значит, когда папа и мама подчиняются дьяволу, les enfants qui sont dedans là sont possédés. дети, которые находятся внутри, попадают под влияние C'était дьявола. comme ça pour cette fille. Это было то, что было с этой Elle a женщиной. grandi. Потом она выросла, À 15 ans, 15 лет, elle a quitté le village, elle est venue en ville. она оставила село и пошла в город. Elle a commencé à vivre une vie démoniaque. И она начала жить демонической жизнью. Elle a commencé à pratiquer la pratique de la prostitution. Она начала практиковать проституцию. Elle a commencé à coucher Она начала спать со всеми. avec Allemands, Avec? avec les Allemands, Она сначала начинала проституцию с немцами, avec les Français, потом с французами, avec certaines tribus d'Afrique. с другими племенами Африки. Elle a commencé à coucher avec les Chinois. Потом она дальше продолжала с китайцами, Elle a commencé à coucher avec les Russes. потом с русскими. Elle avait une telle puissance pour séduire. У нее была очень сильная соблазнительная сила Elle внутренняя. était possédée. Она была одержима. Mais pour avoir plus de puissance, Но для того, чтобы приобрести больше elle силы, a allé voir un sorcier она навещала колдуна, qui lui a donné un parfum который дал ей парфюм, pour avoir plus de pouvoir de séduction. чтобы иметь впоследствии больше соблазнительная сила. Elle était pire qu'une Jézabel. Она была хуже, чем Иезавеля. Donc, on lui a dit d'aller au cimetière la nuit, И сказали ей, ночью иди на кладбище. de mettre le parfum sur elle И разлей этот парфюм на et себя. de se coucher sur un tombeau. И потом ложись на могилу. C'est ce qu'elle a fait à 4 heures du matin, à 2 heures du matin. И в 2 часа ночи она туда пошла, разлилась и лежала на Elle могиле. était avec une camarade qui était aussi possédée comme ça, les deux. Она была с коллегой, колдуной. Quand elle a fait cela, Когда она это совершила, la puissance démoniaque l'a prise comme ça, сила колдовской сила подняла ее. la suspendre. И она висела тоже на Pas воздухе. à terre ni en haut, elle est suspendue là. Она висела ни в край земли и ни на земле. Она просто в середине. Sa camarade l'a vue, И коллега ее колдуна elle a eu видела. peur, elle a fui. Она устрашилась и убежала с места. Depuis ce temps, С этого момента la fille s'appelle Amouin. Elle ne pouvait plus être vraiment un être humain normal. эта женщина, ее зовут Амуа. С этого дня жизнь Амуа уже не могла быть нормальной. Très fatiguée, elle est venue maintenant pour que nous puissions prier pour elle. Она устала, она утомилась, и она в отчаянии пришла ко мне.
dans mon bureau, le simple contact déjà, elle était en transe. Les démons étaient en train de trembler. И в моем офисе только прикосновение ко мне, она начинала дрожать, уже беси начинала уже беспокоиться. Des milliers de démons étaient en elle. Это было тысячи демонов, которые Un находились. seul être humain peut abriter des milliers de démons. Представляете себе, один человек, а тысячи демонов. Comme le fou de Gadara. Как тот, который был гадаринский беснователь. Les démons sont sortis pour rentrer dans les porcs. Библия говорит, что они тысячи вышли, и они вошли в свинья. Et les porcs sont morts. И впоследствии эти свиньи умерли, они Et погубили. les mêmes démons, puisque les porcs sont morts, sont rentrés dans la ville А, de Gadara. а что вы думаете? Те же демоны, которые были в эти свиньи, они же умерли, эти свиньи. Они вышли из этих свиней, и куда вы думаете, что они пошли? Et В города. ces légions de démons sont rentrés dans la population. И они вошли, атаковали народа, Tout население. le village était possédé. Весь село Гадаринский было одержимо этими бесами. La Bible dit, И Библия говорит, tous ces possédés-là sont venus pour barrer la route à Jésus. все теперь, впоследствии, все эти одержимые, этими бесами из города, они пришли к Иисусу. Pour dire à Christ, il ne faut pas rentrer dans notre village. И они сказали, Иисус, не войди в наш город. Et pour cette fille, c'était comme ça. И именно то, что произошло с этой женщиной. Nous avons pris trois mois. Нам стоило 3 Les месяца, démons la prennent, la suspendent comme ça. чтобы за нее молиться, изгонять полностью бесов. Quand on chasse le démon, Когда мы изгоняли беса, on dit, quel est ton nom? мы говорим, какое твое имя? Elle parle allemand parce qu'elle n'a jamais été à l'école. Она начала говорить по-немецки, а она никогда не была в школе. Elle parle allemand. Она говорит немецки. On demande quel est ton nom? И мы спрашивали, какое твое имя? Elle parle français. Она начала говорить французски. Quel est ton nom? Какое твое имя? Elle parle chinois. Она начала говорить на китайском. Quel est ton nom? Какое твое Elle имя? parle russe. Она начала говорить на русском. Je dis, quel est ton nom? И я говорю, какое Elle твое parle имя? dans ma langue, Она начала говорить на моем родном la языке. langue danite. Elle parle. Это язык данитов. J'avais le frisson. У меня дрожь. Voici le mystère. Вот мистика. Pourquoi la Bible nous interdit de commettre impudicité ou l'adultère? Почему же Библия запрещает нам совершить блуд или прелюбодеяние? Pourquoi est-ce qu'on bénit un mariage? Почему мы благословляем брак? C'est pour protéger. Это для того, чтобы защищать. Mais quand il n'y a pas de bénédiction, Когда нет благословения, qu'on se livre comme ça, ты можешь отдаваться разными вещами. si tu couches avec quelqu'un qui a des démons, Если ты совокупляешься с человеком, который имеет бесы в ces себе, démons règnent sur toi. они начинают на тебя повлиять. C'est pourquoi elle était possédée de tous ces démons des différentes races de la И terre. впоследствии эта женщина была практически одержима всеми различными бесами. Il fallait chasser tous ces démons. И нужно было все эти бесы изгонять. Et le dernier démon, И последний бес, il a pris le nom de l'homme le plus ancien. он взял имя самый старый человек, Adam. Адам. Il dit il s'appelle Adam. И он говорит, что меня зовут Адам. Il dit que c'est sa maman qui leur a livré. И он говорит, эта женщина, ее собственная мама отдала ее нам. Sa maman est allée au cimetière И начинал говорить, ее мама пошла на кладбище, pour livrer cet enfant qui devrait venir là à eux. чтобы отдать нам ребенка, который должен родиться, чтобы посвящать ее нам. On chasse le démon. Мы изгоняем его. La fille là vivait avec quelqu'un sans mariage. И к тому времени она жила уже с человеком, без брака. Le Не démon брак. dit je vais la quitter, je vais aller tuer son bon ami. И демон говорит, я сейчас выйду, и я пойду убивать ее друга. Et le monsieur, il a été attaqué. И сразу атака пошла на этого человека. Son cou a commencé à gonfler. И его шея начинал стать больше. Une semaine après, il est mort. И через неделю он умер. Le démon dit, И демон je говорит, vais rentrer dans le fils. я сейчас пойду вселюсь в ее сына. Et son fils И сын его était dans une île dans la ville.
В то время сын ее находился на одном острове в стране. Et on avait commencé une cellule là-bas. А там мы начали уже домашняя церковь. L'enfant a commencé à avoir le cou gonflé. И начинал у нее, у этого ребенка, шея начинала стать больше. Et nous avons demandé à la cellule là-bas de récupérer l'enfant pour le mettre sous le sang de Jésus-Christ. Мы дали поручение, это домашняя церковь, чтобы они нашли этого ребенка и во имя использовать кровь Иисуса Христа, чтобы восстановить ребенка. C'est important les cellules. Очень важна C'est домашняя vraiment группа. important les cellules. Домашняя группа это очень важно. Si on n'avait pas une cellule là-bas, Если у нас не была le домашняя démon церковь, allait aussi tuer l'enfant. демон бы убил этого ребенка так же, как убил этого La cellule a друга. reçu l'enfant. И домашняя церковь приняла за Pendant ребенка. qu'on était en train de prier pour la dame, ils ont Toujours- prié pour lui. В то же время, одно время, когда мы молились для мамы, они там молились за Ils l'ont mis ребенка. sous le sang précieux de Jésus-Christ. И они провозглашали сила действия крови Иисуса Христа. Et l'enfant a été protégé. И защита пришла на жизнь Et ребенка. cette femme a été totalement libérée. Впоследствии женщина была полностью освобождена. Après 3 mois de combat. После трехмесячной войны, Bien-aimé, возлюбленные, de la famille, из семьи, la possession est venue. через семью одержимость вошел в жизнь этой женщины. Vous voyez ce que le révérend Vladimir enseigne, c'est ça. Hein, la malédiction ancestrale, familiale, etc. Это то, что ваш епископ уже много раз вам проповедовал. То, что родовые проклятия, которые приходят через родителей. Ça commence par quoi? Как оно начинается? La parole. Слово. La maman n'a fait que parler. Мама всего лишь слово сказала. Elle parle aux morts. Она говорила мертвым. Elle parle aux esprits. Она говорила духом злым. Elle parle aux montagnes. Она говорила горам. Elle parle sur les tombeaux. Она говорила могилам. Et le diable a profité И дьявол использовал это ее pour слово, posséder l'enfant. чтобы захватить ее ребенка. Mais il a fallu Но нужно было la parole de Dieu, Слово Божие, la puissance de Dieu, сила Божия, la parole Слово Божие, pour que ce démon soit chassé. для того, чтобы изгнать этого беса. C'est pourquoi, mon bien-aimé, toi et moi, Вот почему, возлюбленные, вы и я, Dieu nous a établis comme sentinelles sur cette nation. Бог поставил нас как стража на этой земле. Vous êtes la sentinelle sur Ukraine. Вы являетесь стражами для Украины. Vous êtes la sentinelle sur Ukraine. Вы являетесь стражами для Украины. Vous avez reçu la parole. Вы получили Слово Божие. Chassez les démons. Изгоняйте бесов, Guérissez les malades. исцеляйте больных, Ressuscitez les morts. воскрешайте мертвых. Comme nous avons plusieurs messages, on va s'arrêter là. Поскольку у нас сегодня очень разные служения, послания, мы остановимся сегодня на это. La meilleure façon que nous avons fait là-bas pour occuper toute la ville, Но там у нас самая лучшая стратегия, которую мы используем, чтобы захватить весь город, c'est les cellules. это была стратегия домашней Dans la церкви. grande église comme ça, Есть большая церковь, большое собрание, on se répartit en petits groupes dans les maisons partout dans la ville. но также внутри города мы разделились на маленькие домашние церкви. Même dans les bureaux, Даже на работе, в офисах, on a les cellules professionnelles. у нас были профессиональные домашние церкви. Et souvent, И очень la часто prière fait que les démons se manifestent dans les immeubles. через посредством молитвы демоны на работе, в офисе начинали проявляться. Les pompiers vont les prendre pour nous ramener ça à l'église pour qu'on chasse les démons. И когда такое происходит, то спасатели, те, которые пожарники, их вызывают, и пожарники, когда они видят одержимых, они говорят, идем к верующим. On Они ne les приводят. envoie pas à l'hôpital, c'est chez nous on envoie. И когда пожарники сталкиваются с одержимыми, их не отправляют в больницу, их отправляют прямо к нам. Alléluia. Аминь. Je vais demander au pasteur. Nous laissons la place au pasteur. Мы отдаем место сейчас пастору. C'est elle qui va conduire la prière. Это она будет вести сейчас молитву. Аллилуйя. Пастор Дион, спасибо вам огромное. Церковь, давай дадим Богу славу. Прошу пройти вас. Аллилуйя. Друзья, у нас потрясающее время. Ты что-то получаешь сегодня?
Дай Богу славу. Давай мы сейчас вместе поднимемся. Аллилуйя. Друзья, у нас особенное время. Я прямо сейчас бы хотела помолиться очень важной молитвой вместе с вами. Это молитва покаяния, молитва примирения с Богом. И те люди, которые сегодня впервые здесь, на этом месте, проходи на эту сцену, беги прямо сюда, это твоя встреча с Богом. Пожалуйста, мы просим вас, чтобы те, которые сегодня в первый раз здесь, на этом месте, просим пройти на эту сцену, эта молитва будет для вас. Один я один с моим грехом, не знал пути я, как дальше мне идти. Пожалуйста, побыстрее, дорогие, проходим на эту сцену, проходим. Покой душе своей найти. Без страха я смогу войти в присутствие Его. В святое место, место милости Его. Надежды там, где ты живешь, и от греха себе покоя дорогие, не побыстрее. найдешь. Проходите на эту сцену, побыстрее, Мечты побыстрее. от жизни не сбылись никогда. Знаю открыто место милости всегда. Без страха сможешь ты войти в присутствие Его. Святое место, место милости Его. Бегу я, бегу я, бегу к престолу милости, где Иисус покроет, сказал Он, все мои грехи и кровью омоет. Все раны, бегу к престолу милости. Дорогие, проходите побыстрее, мы ждем вас. Бегу к престолу милости. Эта песня звучит для вас, проходите, пожалуйста, побыстрее. Бегу я, бегу я, бегу к престолу милости, где Иисус покроет, сказал Он, все мои грехи и кровью омоет и исцелит все раны. Бегу к престолу милости. Бегу к престолу милости. О, бегу я, бегу я, бегу я, бегу к престолу милости, где Иисус покроет, сказал Он, все мои грехи и кровью омоет и исцелит все раны. Бегу к престолу милости. Аллилуйя, аллилуйя. Друзья, пожалуйста, те, кто подходит, мы просим вас побыстрее пройдите на сцену. Церковь, давай протянем свои руки и помолимся за всех этих людей. Аллилуйя, Господь, Боже, мы просим Тебя, Боже, чтобы Ты сегодня прямо сейчас, Ты каждому прикоснулся во имя Иисуса. Ты дал этот дар рождения свыше. Пускай в жизни этих людей будет разрушено проклятие во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса. Господь, и мы просим Тебя прямо сейчас в этой молитве, мы просим Тебя, Ты прикоснись во имя Иисуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Друзья, те, кто подходит, мы ждем вас еще. Это очень особенный момент. Друзья, и те, которые вышли на эту сцену, послушайте, правда, для вас сегодня этот день, это ваша встреча с Богом. И я бы хотела вместе с вами помолиться этой очень важной молитвой. И когда мы будем вместе с вами молиться, я прошу, чтобы вы закрыли свои глаза и от всего сердца вы повторили эти слова вместе со мною.
Знаете, самое главное, чтобы эти слова не были сказаны от всего сердца. Ты скажешь на это аминь. И давай мы вместе с вами прочтем эту молитву покаяния. Закрой сейчас свои глаза, подними руки к Богу и от всего сердца произнеси эти слова. Дорогой Господь, я прихожу к Тебе и признаю себя грешником. И я прошу Тебя, прости все мои грехи и омой своей кровью. Войди в мою жизнь, измени меня. И прямо сейчас я отрекаюсь от дьявола и прошу Тебя, будь моим Господом и Спасителем. И я благодарю Тебя за Голгофский крест, за Твою святую кровь, за мое спасение и за мою жизнь вечную. Во имя Иисуса. Да будет так. Амин. Амин. Церковь, давай дадим Богу славу. Аллилуйя. Друзья, мы поздравляем вас еще раз и еще раз. Это для вас особенное время. Друзья, и у нас прямо сейчас для вас есть небольшая встреча. Мы хотим с вами пообщаться, помолиться за ваши нужды. Для вас мы приготовили эту встречу, для вас небольшие подарочки. Мы хотим за вас там на этой встрече прямо сейчас помолиться. И вы прямо сейчас под аплодисменты церкви. Еще есть несколько слов. Сильную славу, друзья. И все, кто только что вышли на сцену, и вы примирились с Богом, прямо сейчас под аплодисменты всей церкви, вот, справа от вас, вы можете пройти по этим ступенечкам, церковь, дать сейчас Богу сильную славу. И у меня огромное... Проходите, пожалуйста, друзья, у нас специально есть малый зал, где мы хотим с вами встретиться. Огромная просьба, чтобы никто сейчас в церкви из зала не выходил, чтобы до последнего человека, который сегодня примирился с Богом, не зашел в этот зал. Проходите, служителя, помогите. Дай Богу сильную славу. Проходите, дорогие, мы еще поздравляем вас. Мы поздравляем вас от всего сердца. Церковь, я скажу сегодня, это собрание ради этих людей. Аминь. Сегодня конференция домашних групп, которая называется «Жатва». Аминь. Это спасение сотен и сотен людей. Друзья, никто не останется сейчас без этой встречи. Я прошу, церковь, давай еще будем поддерживать. Аллилуйя, аллилуйя. Проходите, проходите, проходите. Проходите, давайте будем находиться в зале до последнего человека, который не зайдет в этот зал. Церковь, воздай Группа Богу порядка, славу. помогите. Аллилуйя. Давай еще дадим Богу славу. Прославь своего Бога еще, еще, еще. Аллилуйя. Аллилуйя. Друзья, и прямо сейчас, кто находится в этом зале, я прямо сейчас хочу помолиться лично за тебя. Прямо сейчас положи на себя руку. Я хочу помолиться за тех людей, которых сегодня у вас может быть тяжелая болезнь, или вы, может быть, живете в проклятии. И я прямо сейчас хочу за вас помолиться. Пускай прямо сейчас помазание Божье двинется в этом зале. Пускай сила Божья разрушит всякое проклятие и всякое ярмо в жизни каждого из вас. Во имя Иисуса Христа. Прямо сейчас, Боже, пускай Твоя сила, Боже, наполнит каждого. Боже, пускай Твое помазание, Боже, двинется на этом служении прямо сейчас в жизни каждого человека. Во имя Иисуса. Пускай всякий корень родового проклятия будет разрушен на этом месте силой Святого Духа. Силой Святого Духа. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. И прямо сейчас я провозглашаю полное исцеление. Принимай верой свое исцеление. Принимай верой чудо от Бога. Прямо сейчас, Боже, пускай исцеляется тело. Прямо сейчас, во имя Иисуса. Пусть Твое помазание, Боже, прямо сейчас прикоснется к каждому и исцелит во имя Иисуса. Прямо сейчас дух рака, дух артрита, я связываю тебя на этом месте и повелеваю тебе убираться прочь во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Боже, силой
Святого Духа двинься прямо сейчас. Прямо сейчас. Сейчас Бог прикасается к сердцу. Принимай верой свое чудо от Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог восстанавливает прямо сейчас чей-то слух. Принимай верой свое чудо от Бога. Боже, Духом Своим Святым двинься. Двинься, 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 двинься. Боже, Духом Своим Святым соверши свои чудеса, свои исцеления прямо сейчас, прямо сейчас, прямо сейчас, прямо сейчас. Да будет прямо сейчас остановлено действие колдовства именем Иисуса Христа, именем Иисуса. Боже, помазание Твое пускай прикоснется каждому человеку, каждому, Боже, каждому во имя Иисуса, во имя Иисуса. Дух Святой, прикоснись, прикоснись, прикоснись. Во имя Иисуса, во имя Иисуса. Бог прикасается к ногам. Прямо сейчас там происходит полное исцеление. Принимай свое чудо от Бога. Во имя Иисуса. Прямо сейчас восстанавливается нервная система. Прямо сейчас получай свое чудо от Бога. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Дух Святой. Дух Святой. Аллилуйя. Боже, мы благодарим Тебя. Боже, мы славим Тебя. Мы превозносим Тебя. Боже, воздаем Тебе всю славу, всю честь, всю хвалу. Только Тебе, наш Бог. Аллилуйя. Да будет так. Амин. Воздай Богу сильную славу. Аллилуйя. Аллилуйя. Друзья, давай сейчас протянем свои руки и помолимся за эту материю, за эту ткань, за эти нужды, чтобы прямо сейчас Бог прикоснулся и помазал во имя Иисуса. Протягивай свои руки, давай помолимся. Боже, прямо сейчас Духом Своим Святым, Боже, помажь. Боже, когда эта ткань прикоснется к людям, пускай проклятия рушатся, пускай приходит исцеление во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа Духом Своим Святым, Боже, помажь. Во имя Иисуса мы молим Тебя, чтобы Ты ответил на каждую нужду. И пришел Твой божественный ответ на каждую нужду в жизни каждого человека. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Да будет так. Амин. Давай дадим Богу больше славы. Аллилуйя. Друзья, те, кто был с нами в прямом эфире, оставайтесь с нами. Наше служение продолжается дальше. И у нас есть несколько объявлений. Аллилуйя, дорогие братья и сестры, и все, кто принял сегодня решение, вы чувствуете зов Божий в своем сердце, быть миссионером, быть пастором. У нас есть стол регистрации, вы можете подойти, это в конце зала, и записаться на миссионерскую школу, которая у нас начинается с 4 марта, и она будет на протяжении месяца в городе Киеве. Друзья, и еще, те, кто уже принял решение с сегодняшнего дня пойти на колледж, пожалуйста, подойдите на стол регистрации. Прямо сейчас зарегистрируйтесь на колледж. Это твой сейчас шанс принять решение, утвердиться в этом. И, друзья, пожалуйста, у нас есть книга конкретно для лидеров. Приобретите. Книга нашего пастора «От проклятия к благословению». Приобрети каждый лидер. Это наше откровение, которое нам дал Бог. Друзья, и прямо сейчас, те, кто сейчас уезжает, мы просим вас покинуть этот зал, и у нас прямо сейчас заходят наши домашние группы нашего Днепропетровска. И у нас сейчас служение продолжается. Мы просим вас, чтобы... Друзья, буквально у нас сейчас будет перерыв 35 минут, в 2:30 начинается наше второе служение. Давай дадим Богу сильную славу. Аллилуйя! Друзья, и у нас последняя песня. Аллилуйя! Хвала Тебе, аллилуйя, аллилуйя, хвала Тебе за то, что Ты есть. Хвала Тебе, аллилуйя, аллилуйя, хвала Тебе за то, что Ты есть.
за то, что ты есть. Аллилуйя. Дорогие пастора наших дочерних церквей и пастора дружественных церквей, у нас сейчас будет пасторская, будет встреча с старшим пастором на первом этаже нашего офиса. В центральный вход первого этажа нашего офиса, поэтому все пастора дочерних церквей и пастора дружественных церквей, мы приглашаем сейчас вас на эту встречу.